Всем доброго времени суток, господа водомоторники. Компания MC Motors совместно с компанией Masterbot приветствует вас. Значит, закончили работку по Эвинруду 25-очке двухтактному. Значит, напомним, хозяин просил сделать зарядку по бортовой сети, чтобы была зарядочка. Значит, проблемы были в чем? Был сгоревший стабилизатор. Приходилось снимать маховик, тоже смотреть, какие куда провода подключены. Оказалось, провода там тоже были перепутаны между собой от генераторных катушек. Ну, соответственно, стабилизатор был сгоревший, он коротил на массу всеми контактами. Соответственно, погорели катушки генераторные. Значит, пришлось поменять и катушки, и стабилизатор. Ну, в принципе, сейчас все работает. Так банально подключили к такому вот аккумулятору. Я не смотрел емкость, но это не меньше 60-ки. Это, наверное, даже, может, даже 70-ка. Так, подкинули на коленках. Сейчас запустим моторчик, в принципе, продемонстрируем. Это на холостых. Даем средние обороты. Все, всем спасибо, всем ни хвоста, ни чешуи.